Урок 1. Утреннее приветствие. Доброе утро. Вы подготовились к предстоящей презентации? Да, я всю неделю отрабатывал слайды и дорабатывал свою речь. Это просто фантастика. Я знаю, сколько усилий вы вложили в это, и это окупится. Спасибо. Я чувствую себя увереннее, но все равно хочу убедиться, что все идеально. Понимаю. Всегда приятно перепроверить материалы и отрепетировать их. Да, я хочу привлечь аудиторию и сделать информацию незабываемой. Не сомневаюсь, что у вас все получится. Ваша страсть к этой теме проявляется до конца. Я ценю вашу поддержку. Это действительно повышает мою уверенность в себе. Давайте отпразднуем вашу презентацию, как бы она ни прошла. Урок 2. Исторические перспективы. Экологические, социальные или политические движения прошлого существия повлияли на наше настоящее. Да, интересно наблюдать за тем, как исторические события влияют на современные проблемы. Абсолютно. Самый выдающийся из моих предшественников начал свое первое выступление именно на эту тему. Это интересно. Это показывает, насколько наше прошлое и настоящее на самом деле взаимосвязаны. Именно так. Понимание истории может дать ценную информацию о текущих проблемах. Да, я верю, что знание своих корней поможет нам лучше ориентироваться в будущем. Давайте рассмотрим несколько примеров того, как эти движения повлияли на современное общество. Звучит как отличная идея. Я с нетерпением жду возможности глубже погрузиться в эту тему. Мне не терпится поделиться своими мыслями и поучиться друг у друга. Урок 3. Исследование природы. Конечно. Как насчет прогулок по близлежащему национальному парку? У них красивые тропы. Похоже, это идеальный план. Мне нравится идея походов на природу. Именно так свежий воздух и безмятежная обстановка могут так омолаживать. Да, окружение деревьев и дикой природы создает такую умиротворяющую атмосферу. Давайте рассмотрим несколько трасс, подходящих для наших уровней квалификации. Отличная идея. Я хочу убедиться, что мы выберем маршрут, который понравится нам обоим. Абсолютно. Пешие прогулки всегда веселее, когда они не слишком сложны. Я с нетерпением жду возможности устроить пикник, чтобы мы могли насладиться им по пути. Это фантастическая идея. Это сделает день еще более особенным. Урок 4. Удобство транспортировки. Автобусная станция находится прямо через дорогу от железнодорожного вокзала, что довольно удобно. Отлично. Это значительно упрощает передвижение по городу. Именно так. Мы можем легко переключаться с одного вида транспорта на другой без проблем. Да, это идеальное место для планирования однодневных поездок или осмотра близлежащих достопримечательностей. Мне нравится, как все становится доступным при такой хорошей настройке. Абсолютно. Это экономит время и энергию, позволяя нам получать больше удовольствия от приключений.
Давайте обязательно воспользуемся этим удобством во время наших путешествий. Определенно. Я в восторге от всех возможностей, которые это открывает перед нами. Я тоже. Это будет фантастический опыт. Урок 5. Повышение уверенности. Вы правы. Сегодня я сделаю все, что в моих силах. Не сомневаюсь, что у вас все получится. Ваш препарат будет удачным. Спасибо. Это полезно услышать, прежде чем я попаду в центр внимания. Абсолютно. Просто не забывайте дышать и не торопитесь во время презентации. Я учту это. Когда нервничаешь, легко спешить. Да, сосредоточьтесь на своем послании, и аудитория оценит вашу искренность. Это хорошее замечание. Я хочу связаться с ними и прояснить свою точку зрения. Вы это сделаете. Я верю в твою способность заинтересовать и вдохновить их. Я ценю вашу поддержку, это очень важно. Урок 6. Аренда автомобилей для удобства. Думаю, было бы удобнее арендовать автомобиль, чтобы мы могли легко исследовать разные районы. Звучит как отличный план. Наличие собственного автомобиля дает нам свободу ехать куда захотим. Именно так. Нам не придется полагаться на общественный транспорт или беспокоиться о расписании. Кроме того, это позволит нам посетить те скрытые жемчужины, которых нет на основных туристических маршрутах. Да, я в восторге от возможностей, которые открывает перед нами аренда автомобиля. Давайте рассмотрим варианты аренды и посмотрим, что соответствует нашему бюджету. Отличная идея. Я хочу, чтобы мы получили надежную машину для наших приключений. Абсолютно. Важно иметь транспортное средство, способное преодолевать разные рельефы. Я с нетерпением жду нашего путешествия. Урок 7. Проблемы со сном. Знаю верно. Обычно мне трудно заснуть по ночам. Звучит неприятно. Рассматривали ли вы возможность попробовать какие-либо техники релаксации? Да, я экспериментировала с чтением и медитацией перед сном. Это отличные стратегии. Они действительно могут помочь успокоить ваш ум и подготовить вас ко сну. Именно так. Я просто хочу найти что-то, что мне постоянно подходит. Понимаю. Это может занять некоторое время, но стоит приложить усилия, чтобы лучше отдохнуть. Да, я согласен. Я чувствую себя намного лучше, когда хорошо высыпаюсь. Определенно. Давайте поделимся советами и поможем друг другу в поиске решений. Я полностью за это. Совместная работа может помочь нам обоим лучше спать. Урок 8. Творческая поддержка. Вдохновляет то, что художники старше 80 лет все еще активно творят, даже несмотря на то, что им часто бывает больно, когда они передвигаются. Абсолютно. Их преданность искусству свидетельствует об их страсти и стойкости. Удивительно, как, несмотря на физические трудности, они продолжают помогать молодому поколению. Да, наставничество и обмен опытом могут оказать такое положительное влияние на начинающих художников.
Думаю, это подчеркивает важность сообщества и поддержки в мире искусства. Определенно. Увидев их работы, вы сможете вдохновить других людей, независимо от их возраста, к осуществлению своих мечтаний. Давайте планируем посетить местную галерею, где будут представлены их работы. Было бы замечательно поддержать их. Звучит как отличная идея. Мне не терпится оценить их творчество и истории. Я тоже. Это будет отличный способ почтить их вклад в развитие художественного сообщества. Урок 9. Заветные воспоминания. Она рассказывала мне, каково было в детстве, и я всегда была в восторге. Это замечательно. Слушая истории из прошлого, мы можем получить ценную информацию об истории. Да, она рассказала мне, как выглядел мой город, и он звучал совсем не так, как сегодня. Мне это нравится. Удивительно, как места меняются с течением времени, часто отражая социальные изменения. Именно так. Ее описания заставили меня оценить историю и культуру нашего сообщества. Обмен этими воспоминаниями поможет молодому поколению сохранить прошлое. Я полностью согласен. Важно сохранить эти истории для использования в будущем. Давайте постараемся задокументировать истории, подобные ее. Они могут вдохновить других беречь свои корни. Это фантастическая идея. Думаю, это поможет объединить всех нас, поделившись опытом. Урок 10. Чудеса дикой природы. Этот район богат дикой природой. Среди млекопитающих есть черные медведи, медведи-гризли, лось, олень, мул. Звучит невероятно. Мне нравится узнавать о разных видах и местах их обитания. Да, каждое из этих животных играет важнейшую роль в экосистеме. Абсолютно. Удивительно видеть, как они взаимодействуют с окружающей средой. Думаю, нам очень важно ценить и защищать этих существ. Я полностью согласен. Усилия по сохранению жизненно важны для сохранения биоразнообразия. Давайте спланируем поездку в национальный парк, где мы сможем понаблюдать за этими животными в их естественной среде обитания. Звучит как захватывающее приключение. Не могу дождаться, когда смогу воочию убедиться в этом. Я тоже. Будет здорово увидеть их поближе и узнать больше об их жизни. Урок 11. Время летит незаметно. Когда вы веселитесь, время пролетает незаметно, не так ли? Абсолютно. Невероятно, как быстро проходят часы, когда вы наслаждаетесь отдыхом. Да, это напоминание о том, как важно ценить эти радостные моменты. Именно так. Время состоит из разных единиц измерения, но впечатления, которые дарят ощущение, что оно длится дольше. Я согласен. Эти моменты часто становятся для нас самыми дорогими воспоминаниями. Давайте вместе создадим больше таких впечатлений. Звучит как отличный план. Я хочу посвятить наше время приключениям и смеху. Я тоже. Жизнь слишком коротка, чтобы не наслаждаться каждым моментом. Давайте начнем планировать наше следующее веселое занятие прямо сейчас. Урок 12. Составление бюджета для развлечения.
Сколько мы должны выделить на отдых на выходных? Поскольку это всего лишь выходные, давайте сделаем их умеренными и разумными. Определенно, мы все еще можем отлично провести время, не тратя лишних средств. Я согласен. Все дело в том, чтобы найти правильный баланс между развлечениями и сбережениями. Давайте опишем наши расходы на проживание, питание и развлечения. Отличная идея. Таким образом, мы сможем уложиться в бюджет. Мне не терпится спланировать эту поездку. Было бы здорово, если бы все было организовано. Я тоже. Знание своих возможностей поможет нам получить еще больше удовольствия от отдыха. Давайте максимально использовать свое время и при этом разумно распоряжаться финансами. Урок 13. Утренняя рутина. После завтрака я одеваюсь и делаю легкие упражнения на растяжку. Похоже, это отличный способ начать день. Растяжка действительно может помочь разбудить тело. Да, это готовит меня физически и морально к любому дню. Я полностью согласен. Хорошая утренняя рутина задает позитивный тон предстоящему дню. Именно так. Важно уделять время себе даже по утрам. Давай планируем однажды утром вместе заняться растяжкой. Это может быть весело. Это фантастическая идея. Я хотел бы поделиться этим опытом с вами. Не могу дождаться. Это будет отличный способ мотивировать друг друга. Абсолютно. Вот вам и здоровое утро. Урок 14. Конкурентный анализ. Нам также следует более внимательно проанализировать стратегии наших конкурентов, чтобы лучше понять рынок. Да, это очень важно. Знание того, что они делают, поможет нам определить свои сильные и слабые стороны. Именно так. Это может дать нам представление об эффективной тактике, которую мы, возможно, захотим взять на вооружение. Я полностью согласен. Кроме того, это помогает нам опережать рыночные тенденции. Давайте соберем все данные, которые сможем найти, и систематизировать их. Отличная идея. Тщательный анализ даст нам более четкое представление о нашей позиции. Мне не терпится погрузиться в эту задачу. Она может привести к некоторым ценным открытиям. Я тоже. Всегда приятно учиться у других в нашей области. Давайте сделаем это занятие продуктивным. Урок 15. Управление бюджетом. Думаю, мы можем справиться с этим проектом в рамках умеренного бюджета. Приятно это слышать. Важно не выходить за рамки наших финансовых ограничений. Да, осознавая свои расходы, мы можем более эффективно распределять средства. Я полностью согласен. Давайте расставим приоритеты в том, что необходимо для успеха проекта. Абсолютно. Мы всегда можем найти творческие способы сэкономить деньги при достижении наших целей. Давайте начнем составлять бюджетный план, чтобы не сбиться с намеченного графика. Отличная идея. Я уверен, что мы сможем воплотить ее в жизнь без ущерба для качества. Мне не терпится увидеть, чего мы сможем достичь в рамках нашего бюджета. Я тоже.
Давайте сделаем этот проект успешным. Урок 16. Анализ вулканов. В настоящее время на Гавайях нет вулканической активности, но на 2 Гавайских островах все еще есть действующие вулканы. Правда. Что это за острова? И на Аху, и на Большом острове есть вулканы, исследовать которые может быть интересно. Звучит потрясающе. Мне всегда хотелось больше узнать о вулканах и их экосистемах. Да, они обладают уникальными ландшафтами и богатым биоразнообразием, которые стоит посетить. Могу себе представить, как захватывает дух увидеть действующий вулкан вблизи. Абсолютно. Давайте спланируем поездку, чтобы посетить эти острова и исследовать их чудеса природы. Я в полном составе. Это будет приключение на всю жизнь. Мне не терпится начать планировать наш отдых на Гавайях. Урок 17. Проектирование рабочей станции. Отличная идея. Проектирование персонализированной рабочей станции может значительно повысить производительность. Я полностью согласен. Пространство, отражающее ваш стиль, может сделать работу более приятной. Да, это также поможет вам организоваться и сосредоточиться на своих задачах. Именно так. Давайте обсудим несколько идей по созданию пространства, вдохновляющего на творчество и эффективность. Мне бы очень понравилось. Мы можем рассмотреть цвет, планировку и даже тип мебели, которую мы хотим. Да, удобное кресло и хорошее освещение необходимы для продуктивной среды. Давайте позаботимся о том, чтобы наши рабочие станции были не только функциональными, но и удобными в использовании. Абсолютно. Мне не терпится создать пространство, которое мотивирует нас обоих. Я тоже. Давайте начнем этот проект. Урок 18. Отдых в аэропорту. Мы можем отдохнуть у выхода на посадку перед полетом. Это хороший способ расслабиться. Да, и, возможно, мы можем перекусить или чем-нибудь еще, чтобы зарядиться энергией. Звучит отлично. Небольшой перекус поможет нам освежиться перед предстоящим путешествием. Абсолютно. В аэропортах часто есть отличные варианты, поэтому мы можем найти что-нибудь вкусное. Я согласен. Кроме того, это дает нам возможность расслабиться и насладиться атмосферой. Именно так. Наблюдать за тем, как люди приходят и уходят, может быть очень интересно. Давайте найдем удобное место для сидения во время ожидания. Отличная идея. Я хочу расслабиться перед посадкой в самолет. Не могу дождаться нашей поездки. Это будет приключение. Урок 19. Совместное использование хобби. Недавно у меня появилось новое увлекательное и полезное хобби. Звучит интересно. Что это такое? Я начала учиться готовить блюда разных кухонь, и это был отличный опыт. Кулинария. Это такой ценный навык. Возможно, вы научите меня некоторым рецептам. Мне бы очень хотелось. Было бы еще веселее готовить вместе и делиться идеями. Абсолютно. Мы можем попробовать разные блюда и учиться друг у друга.
Давайте скоро запланируем кулинарный вечер. Я покажу вам свой любимый рецепт. Я с нетерпением жду этого. Кулинария действительно может объединить людей. Определенно, это будет прекрасный способ провести время и насладиться хорошей едой. Урок 20. Уход за домашними животными. Из карманов я случайно наступила кошке на хвост, и мне всегда плохо, когда я это делаю. А нет, бедная кошка. Они могут быть настолько чувствительны, что их легко случайно поранить. Именно так я стараюсь быть осторожными, но иногда их трудно заметить. Да, коты могут быть хитрыми маленькими существами. Они просто обожают залезть под ноги. Я всегда стараюсь потом дарить ему дополнительную любовь, чтобы наверстать упущенное. Это мило. Уделение им небольшого внимания во многом поможет им чувствовать себя лучше. Конечно, я хочу убедиться, что он знает, что его любят, даже когда случаются несчастные случаи. Здорово, что вы так внимательно относитесь к его чувствам. Спасибо. Думаю, наши питомцы заслуживают наилучшего ухода. Урок 21. Тяжелая работа. Джо должен много работать. У него много обязанностей по управлению. Да, и он должен вернуть деньги отцу, что усиливает давление. Это правда, семейные обязанности иногда могут быть тяжелым бременем. Но я восхищаюсь тем, как он справляется со всем. Для этого нужно много сил. Абсолютно. Совмещать работу и семью может быть довольно сложно. Надеюсь, он найдет способ справиться со всем этим, не чувствуя себя подавленным. Да, думаю, он разберется. Вокруг него хорошая поддержка. Это важно. Наличие надежной системы поддержки может сыграть решающую роль. Я болею за него. Он достоин успеха во всем, что он делает. Урок 22. Советы по покупкам. Насколько я слышал, эти туфли соответствуют размеру, поэтому вам стоит их примерить. Звучит обнадеживающе. Всегда полезно проверить посадку перед покупкой. Определенно, хорошая посадка может сыграть решающую роль в комфорте. Я согласен. Ненавижу, когда обувь кажется тесной или слишком свободной после нескольких часов ношения. Именно так. Давайте позаботимся о том, чтобы выделить достаточно времени на примерку. Хороший план. Стоит потратить время на то, чтобы найти идеальный вариант. Мне не терпится увидеть, как они на вас смотрят. Я тоже. Покупки могут быть таким увлекательным занятием, когда вы найдете нужные вещи. Давайте насладимся этим и сделаем из этого день. Урок 23. Спорт и честность. После расследования важно увидеть состояние канадского спорта. Да, в последнее время было много дискуссий о честности в легкой атлетике. Именно так Канадский центр спорта без наркотиков пытается решить эти проблемы. Очень важно поощрять справедливость и честность в спорте, чтобы сохранить доверие к ним. Абсолютно. Спортсмены должны соревноваться на равных условиях без несправедливых преимуществ.
Я полностью согласен. Это важно для здоровья спортивной культуры в целом. Давайте посмотрим, как будут развиваться эти усилия в ближайшие месяцы. Звучит неплохо. Мне интересно посмотреть, какие изменения они внесли. Думаю, будет интересно наблюдать за развитием спорта в Канаде. Урок 24. Открытие благотворительных магазинов. Вау, это потрясающе! Тогда мне стоило бы чаще посещать благотворительные магазины. Абсолютно. Вы можете найти невероятные сокровища, если уделите время их поиску. Я слышал, что у них часто есть уникальные предметы, которые больше нигде не найти. Да, каждый раз, когда вы заходите сюда, это похоже на охоту за сокровищами. Мне нравится идея найти винтажную одежду или единственный в своем роде домашний декор. Именно так. Кроме того, это отличный способ сэкономить деньги, сохраняя при этом экологичность. Давай скоро спланируем прогулку по комиссионному магазину, и я с удовольствием поеду вместе с вами. Звучит как веселый день. Мне не терпится увидеть, что мы узнаем. Я тоже. Это будет приключение, полное сюрпризов. Урок 25. Товары для домашних животных. Покупая домашних животных, вы должны подумать о том, чтобы дать собаке лакомство и щетки для ухода за ней. Верно. Очень важно держать наших питомцев сытыми и ухоженными. Да, для кошек у них также есть корм, отвечающий конкретным диетическим потребностям. Именно так. У каждого питомца разные требования, и мы должны им соответствовать. Для их здоровья и счастья важно выбирать высококачественные продукты. Абсолютно. Правильное питание и уход могут значительно улучшить качество их жизни. Давайте составим список всего, что нам нужно для наших пушистых друзей в эти выходные. Отличная идея. Я хочу убедиться, что у нас есть все необходимые. Я с радостью помогу позаботиться о наших питомцах. Урок 26. Беседы о фитнесе. Привет, ты тоже занимаешься фитнесом. Да, я хочу быть здоровым и вести активный образ жизни. Как насчет тебя? Абсолютно. Я стараюсь включить в свой распорядок больше упражнений. Это просто фантастика. Регулярные тренировки действительно могут повысить уровень энергии. Определенно. Я чувствую себя намного лучше, когда веду активный образ жизни и хорошо питаюсь. Я полностью согласен. Все дело в том, чтобы найти баланс, который подходит именно вам. Давайте будем мотивировать друг друга к достижению наших целей в фитнесе. Мне бы очень понравилось. Наличие партнера по тренировкам делает тренировку более приятной. Мне не терпится начать наше совместное путешествие по фитнесу. Урок 27. Восстановление питания. Момент. Хорошо, не торопитесь. Электричество должно быть снова включено. Это большое облегчение. Меня начал немного беспокоить перебои в работе. Я прекрасно понимаю. Когда неожиданно гаснет свет, никогда не бывает весело. Да, это заставляет вас оценить, насколько мы во всем полагаемся на электричество.
Абсолютно. Будем надеяться, что так будет и в этот раз. Согласен. Я рад, что у нас есть способы развлечься, пока мы ждем. Да, настольные игры или чтение могут хорошо отвлечь внимание во время отключений. Определенно. Давайте сделаем все возможное, пока все не вернется на круги своя. Я с нетерпением жду возможности провести время вместе. Урок 28. Исторические лидеры. Такие лидеры, как Сьюзен Б. Энтони и Элизабет Кэдди Стентон, привлекли внимание к вопросам прав женщин и убедили многих присоединиться к этому делу. Это увлекательно. Их усилия сыграли важную роль в борьбе за равенство, и их голоса звучат до сих пор. Абсолютно. Их решимость и энтузиазм способствовали возникновению движения, изменившего ход истории. Да, вдохновляет мысль о том, как они столкнулись с таким большим противодействием, но продолжали настаивать на переменах. Именно так. Их мужество напоминает нам о том, что отстаивание справедливости часто сопряжено с трудностями, но главное — настойчивость. Я полностью согласен. Важно чтить их наследие, продолжая бороться за равенство во всех сферах жизни. Давайте подробнее рассмотрим их вклад и то, как они повлияли на будущие поколения. Звучит как отличный план. Мне не терпится узнать больше об их влиянии на общество. Я тоже. Очень важно понять нашу историю, чтобы оценить достигнутый прогресс. Урок 29. Литературные размышления. Похоже, что жители Запада, являющиеся частью литературной культуры, не поощряют и не понимают научную революцию в результате различных исторических факторов. Это интересная перспектива. Литературные круги часто ставят повествование и эмоции выше эмпирических данных. Именно так. Это может создать разрыв между научными достижениями и литературной оценкой. Да, и удивительно, как разные культуры могут интерпретировать прогресс так по-разному. Я согласен. Понимание этой динамики поможет нам лучше понять более широкий контекст интеллектуальных движений. Давайте углубимся в то, как литература и наука влияют друг на друга с течением времени. Звучит как фантастическая идея. Изучение их отношений может многое рассказать о культурной эволюции. Я с нетерпением жду возможности исследовать этот увлекательный перекресток. Я тоже. Это будет познавательная дискуссия. Урок 30. Проблемы со здоровьем. Некоторые люди все еще курят в своих домах, а их дети вдыхают дым, что вызывает серьезную тревогу. Да, это невероятно тревожно. Пассивное курение может иметь серьезные последствия для здоровья детей. Абсолютно. Родителям важно знать об опасностях, связанных с курением рядом с детьми. Я полностью согласен. Информационные кампании могут помочь семьям узнать об этих рисках. Именно так. Создание среды, свободной от табачного дыма, имеет решающее значение для здоровья будущих поколений. Давайте обсудим способы улучшения условий жизни в нашем сообществе. Звучит как отличный план. Очень важно выступать за благополучие наших детей.
Я рад принять участие в этом важном разговоре. Я тоже. Вместе мы сможем изменить мир к лучшему.